Несколько часов назад пожар на грузовом пароме, едва не потерпевшем бедствие в Черном море, удалось локализовать. К тому моменту судно уже успело зайти в порт Севастополя. Паром следовал из Скадовска в Турцию под флагом Молдовы. Вез 68 фур. 4 из них сгорели дотла. На борту были также водители грузовиков и экипаж парома. Всего 102 человека. Когда возникло возгорание, капитан подал сигнал СОС. На помощь из Севастополя отправилась яхта «Николаев», которая эвакуировала пассажиров, и поисково-спасательный катер, который сопровождал полыхающий паром в порт. Сообщается, что с огнем экипаж судна справился самостоятельно. По предварительной версии, источником пожара могла стать одна из грузовых машин.